Коми-автономия была создана 22 августа 1921 года. Коми-народ, до этого проживавший на территориях 3 разных губерний, был объединен в один регион – автономную область Коми-Зырян. За эти годы область выросла в статусе и стала республикой, не раз меняла и свои границы. Об истории создания и развития Коми-края расскажет Татьяна Супряткина. После революционная Россия гремит лозунгами «Землю крестьянам, фабрики рабочим, мир народам». В январе 2018 года была принята Декларация прав трудящегося и эксплуатируемого народа, один из первых и важнейших конституционных актов Советской Республики. Он был направлен на законодательное закрепление завоеваний Октябрьской революции и провозглашение основных принципов и задач социалистического государства. Один из пунктов гласил: «Все народы равны, необходим национальный суверенитет». Путь к автономии был достаточно сложным, извилистым, не сразу. Появляется он, разумеется, тогда, когда появляется интеллигенция, то есть интеллектуалы. Они начинают размышлять не только о себе, но и о судьбах своей нации, своей родины. На рубеже 19-20 веков в Коми-крае появились эти интеллектуалы, это учителя, служащие, среди них и выдающиеся представители с мировыми именами: Петерим Сорокин, Калистрат Жаков. Тот же Калистрат Жаков озаботился тем, что вот есть коми-народ, есть коми-язык, а газеты-то нет. Как же так? Почему у нас нет своей газеты? Это было в 1909 году. Мы же разговариваем на своем языке, коми-зырянском. Почему у нас нет ничего, ни книг, ни газет? Отцом коми-автономии историки называют Дмитрия Яковлевича Попова, как сегодня сказали бы, человек огромного масштаба. Уроженец деревни Нючпас, священник, депутат 4-й Думы, член сначала прогрессивной, а затем радикально-демократической партии. Активно продвигал интересы Усть-Усольского уезда по строительству железной дороги, расширению нефтедобычи на Ухте. В январе 1918 года он уже принимает активное участие в учредительном съезде Советов Усть-Усольского уезда Усть-Усольский, где произносит свою знаменитую речь о том, что нам, зырянам, нужна автономия. Нам нужен парламент. Съезды Советов поддержали идеи Попова. В Усть-Усольске образована партия коми-автономистов, общество Коми-Котр. В Москве открыт Зырянский отдел наркомата по делам национальности РСФСР. Возглавил его Дмитрий Батиев. Это достаточно еще молодой человек. Ему в год создания автономии было 25 лет. Уроженец села Гам уже имел опыт политической деятельности. Он, в частности, был одним из агитаторов за Петерима Сорокина на выборах в Государственную Думу. И вот он стал одним из тех активистов, которые решили во что бы то ни стало создать коми-автономию. Батиев вел в Москве бурную деятельность, доказывал необходимость создания коми-автономии и уникальность коми-края. В это же время в Усть-Усольске местная интеллигенция вела культурно-просветительскую деятельность. Василий Молодцов создал коми-алфавит, в школах началось преподавание на родном языке. Создан Институт народного образования, первое в Коми-крае высшее учебное заведение. В январе 1921 года, 8-13 января, состоялся первый Всезырянский съезд коммунистов, на котором с докладом выступил Дмитрий Александрович Батиев. В докладе звучала необходимость создания Коми-автономной республики. И более того, в докладе прозвучали границы этой будущей республики. Но в Москве тогда посчитали, что Коми-край пока не готов стать республикой. Нет ни кадров, ни экономического обоснования. В мае 1921 года выходит постановление Президиума ВЦИК о создании Коми-автономной области. А 22 августа оно утверждается декретом. Именно с этой даты наша республика ведет свой отсчет. Первым легитимным органом управления Коми-автономии стал областной исполнительный комитет. Возглавил его Дмитрий Селиванов. Первым руководителям приходилось решать множество политических вопросов, множество экономических и множество территориальных вопросов, потому что создать на бумаге республику не означает обозначить ее территории. И, безусловно, край, который входил ранее в состав 4 губерний, должен был получить свою территорию. Но вы сами понимаете, что руководители соседних губерний были не в восторге от того, чтобы отдать какие-то территории, что-то не получив взамен.
Край признан индустриально перспективным, начиная с 20-х годов. Здесь побывало множество геологических экспедиций, однако промышленному освоению мешало отсутствие дорог и отдаленность территорий. Были проблемы и в работе областного комитета. Состав облсполкома выбирался ежегодно. Одни еще не успели разобраться в проблемах, как на их место приходили новые. В декабре 1928 года в Москву отправляется Василий Петрович Юркин, Иван Григорьевич Коюшев и еще третий человек по фамилии Козлов. Они добиваются встречи с Иосифом Виссарионовичем Сталиным. Им дается целых 15 минут, однако они беседуют с вождем 1,5 часа. Сталин их внимательно выслушивает и выдает такую резолюцию, что на самом деле действительно это недоработка. Вы напишите в Политбюро докладную записку, мы будем разбираться. То есть республика должна быть. Но уже в октябре 1929 года был создан Северный край с центром в Архангельске. В нее вошли Вологодская, Архангельская, Северодвинская губерния и автономная область Коми. Статус автономии стал еще ниже. Создание Северного края перетягивало бюджет в Архангельск. Ни о каком промышленном развитии Коми области речи не было. Все деньги оседали в новом краевом центре. С конца 20-х годов начинается активная индустриализация Севера. Еще в 1925 году Коми включили в список областей для высылок. А в 1929 году правительство принимает решение о создании новой формы мест заключения – исправительно-трудовых лагерей. И эта новая система начинает реализовываться как раз в Коми. Заключенные строили железную дорогу, добывали нефть и уголь, строили поселки и города. Во время Великой Отечественной войны концлагеря Коми давали половину всей промышленной продукции. Сама эта экономика лагерная малопроизводительна, и люди там большей частью гибли, чем приносили какие-то блага. Потом, значит, давайте не будем еще забывать о том, что кроме индустриализации, кроме лагерей, была еще кулацкая ссылка, спецпоселки, когда к нам сюда с начала 30-х годов присылали с всей России и из других мест раскулаченных крестьян, которые здесь сотнями гибли. Это, конечно, самая страшная история. Если бы пришлось бы выбирать между созданием республики и отказом от такой индустриализации, то я думаю, что местные власти, может быть, и отказались бы. В 1936 году идея создателей Коми-автономии все же воплотилась. Коми-область получила статус республики. А в 1937-м в Коми-АССР была принята первая конституция. Следующие изменения в государственности произошли только в 1990 году. Республика стала суверенной в качестве Коми-ССР. В статусе союзной республики Коми оставалась почти 2 года и в 1992 году была переименована в Коми-республику. Татьяна Супряткина, Алена Терентьева, телеканал Юрган.